Привет, ребята, вы на канале Лего Могу в скобочках Сушеный гриб. И сегодня у нас видео по битбоксу. Первый звук это бочка. Это пу, только шепотом, типа пу. И крепко сжимаю губы. И у вас получается этот звук. Теперь тарелка. Ну все просто. Шепотом говорим букву Т. И звук, типа, я не знаю, я не помню, как он называется. И это типа... Это 3 звука от битбокса. О, мошка пробил. Из них можно сделать такой битбокс. Этому я всему научился от блогера Оля Кекс.